Всем привет! Простите, сейчас пару сек, мне надо кое-что поменять. Поиграем в метель, какая-то игра, у ютуберов посмотрел, как они играют. И мы погнали к ролику. Начинаем. Заходим, значит, новую игру. Давайте начнем, наверное, с первого чела. Как его зовут там? Алан. С первого Алана. Начинаем играть. Так, первое, что мы видим, сразу же, что осматриваемся. Что здесь есть? Как выбраться? Ну, это что? Это отмычка, ее можно взять. А я все. А я выбрался. А что мне? А я выбрался. Что я выбрался, все. А что мне дальше? Давайте посмотрим, что здесь есть. Надо двигаться. Так. Мы видим кровать. Мы видим доски. Может, это... Класс, шок-контент. Татуха... Ой, стена татуху набила. Ну, клетка вот. Что мы видим? 220 вот. Наверное, я не буду туда лезть. Что-то это как-то подозрительно выглядит. Скоба. Это не снять, значит, да? Почему так? Так, что? Давайте вот разберемся, что это за шкафчик. Нельзя самый простенький вариант. Взять камень и просто взять и выдолбить дверь. Что это за веревка такая? Лежит тут. Алмаз не дать не взять. Пожарный шкаф. Ключ за стеклом, огнетушитель. Пожарный шкаф закрыт на ключ и опломбирован. Угу, пломба. Разбить стекло, взять ключ, откройте шкаф ключом. Да. Идеальная подсказка, просто 10 из 10. Это что там за надписи? Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке, и я решил позабавиться со мной. Он бил... Позабавиться со мной? Он бил его? Ладно, вот это все пропустим. Пароль это север, запад, восток, юг. Дверь с кодовым замком. О, 14 декабря, 23 год. Так, ночь, утро, пятница, суббота. Ветер северный. Ну, а что мне делать? Что мне... вот терминал. Открыт или нет? Терминал. Нет электричества. Вот оно. Что, где нет электричества? Куда его дели? Ты мешаешь, Скоба. Давайте посмотрим, что здесь есть. Вообще, простите, что иногда появляется штука. Палец, потому что у меня камера, вот она, и вот сразу палец. Надо так, чуть-чуть. И сейчас идет ящик с замком. Издевательство, я думаю. Так, и мы идем. Ой, простите. Что здесь есть-то? Что тут есть-то? Ну, все, я сдернул. А что мне еще делать-то? Здесь ничего нету. О, шкафчик.
Это что? Болторез. Как мне это поможет? Есть отмычка, есть болторез. Коробочки, может? Здесь что-нибудь? Как мне поможет болторез? Молоточек. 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 Ой, ой, и все. Почему мне... Ну ладно. Я вообще заметаю следы вообще идеально. Что? И что? И кого? На что? На зачем? Начальник. А что? Что мне делать? Что это такое? Куда летит жизнь? Ой, я выжил. Ну, отмычкой. Собираем. Ну, это просто единственное, что могло здесь, потому что к другому ничего нельзя прикасаться. Что мне делать? С изолентой, болторезом и пилки по металлу. Так, стоп, я же видел здесь, может, изолентой? Не гений. Так, пик. Понятно. Кодовый замок. Так, подождите. Что-то здесь не так. Пароль это север, запад, восток, юг. Так. 14 декабря. 16 декабря. Ветер северный. Так, здесь ветер какой? Ветер справа налево. Значит, справа север. А теперь мы решаем простую головоломку. Это север, запад, восток, юг. 4, 6, 8, 9. 4, 6, 8, 9. 4, 6, 8, 9. С первого раза. Дверь открываем. Идем сюда. А что здесь? А что здесь? А ну что здесь? Опа, дверной засов. Так. О, может, болторезом? Кирки. О, а это что? Мне подсвечивается. Почему мне подсказки дают? Что подумаете? Думаете, что я тупой? О, гвоздодер. А я знаю. А я знаю, для чего этот ваш гвоздодер. Ой. Оп. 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 Все. Пеньк. Поник. Тыщ. Пеньк. Поник. Тыщ. Так, так, так. Что-то здесь не так. Пеньк. Поник. Тыщ. Так, так, так. Что-то здесь не так. Ладно. Так, мне кажется, я сейчас люк зря буду открывать. Все здесь выключено, все есть. Так. Я этот люк сразу заприметил. Дверь нет, дверь с электронным замком. Дверь закрыть, выключить. Все, все.
Все? Все, дайте выйти. Я все закрыл. Да все закрыл. Куда мне деться? Здорово, здорово. Здорово, бандиты. Иди отсюда. Так, идем сюда, поднимем. Открываем. И, мне кажется, вот это вот сюда. Естественно. Так, гаечный ключ. Может, гаечным... Где дверка? Панелька. Лифт. Включить, закрыть. Дверь открыть, закрыть. Лифт включить, закрыть. Вот сюда? Нет, здесь нужен винт. Четвертый. Может, это вот сюда? Какого черта? Вот именно. Пил, пал, дверь закрыть, это выключить. Все. Все. Ждем, пока придет этот человек. Человечек. Человечек. Что ты несешь? Ну, все. Уходим. Что здесь? Принес. Отверточка. О магад. Дверь же точно. Мы постоянно забываем. И что здесь у нас? Рычаг. Так, может... Да, все, я все понял. Я в сознании. Так, сюда дверной засов, сюда лифт, включить. Нет питания. А чем он питается? Так. Так. Может, эта штука? Может, эта штука? Может, сюда? Вот сюда. Я так понимаю, сюда нет. Сейчас, походу, уж бежим. А зачем я ее закрывал? Ты что, только что ли? Давай, заходи в него, тупица. Открывай, закрывай быстрей. Я на карусельке катаюсь. Обидно вообще-то. Или черт. Идь. Быстрей. Ну, ключа у меня нет, не повезло тебе, подруга. Все, сбежали за 13 минут. Ну, всем пока.